Здравствуйте, меня зовут Олег. Обратились в компанию Новостория. Ребята пришли, закупили стройматериал по своей скидке. Быстро, качественно, за один день все сделали, поэтому все довольны, счастливы. Обращайтесь, не пожалеете. А скажите, пожалуйста, Олег, в процессе, когда вы выбирали бригаду, возможно, там узнавали цены, сравнивали и так далее, почему вы решили с нами сразу работать там? Ценник адекватный, и как бы И по срокам. цена и качество, как бы и сроки, как бы все устраивает, поэтому и обратились. Хорошо, ладно, спасибо большое.